Настал черед установить печку. Печка у нас тоже фирмы Берег. Малый камин. Вот так вот она выглядит в четном виде. Так. Вот такая вот штука. Ни разу не пользованная, да? Да. Так, еще нам потребуется стеклоткань. Леш, дай стеклоткань, вот лежит там в этом кармашке сумки. Вот за Берег, там кармашек внутри. Там белая ткань. Да, вот это. Это не надо ничего. Этот комплект палатка идет стеклоткань. Мы будем ставить под палатку, чтобы не прожечь дно. Все равно сожгем. Так, не каркай. На один раз хватит. Не каркать. Вот такая вот шляпа. И что, не прожгет, думаешь, через нее? Так, не каркать, я сказал. Не, ну так, чисто теоретически. Так, а надо закрепить дымоход. Интересненько. Здесь тоже. Неудобно делать из окна. Давайте сделаем. Блять, тоже неудобно. Я не стою. Надо более высокого мальчика какого-то. Зачем ты можешь вот сюда вставить, вот отсюда достанешь? С двери, вот если здесь стоять, достанешь, попробуй. Так, На будущее. что у нас специалист? Свет печка. У нас тут в комплекте идут 4 ножки. И дымоход. Картина картонка. Маленький собачонка. Все это вынимаем, потому что иначе все это сгорит. А может и наружу пойдет. Так, ставим ножки. Ножички, ножоньки, милые мои. Так, все готово. Так вот ставим. И теперь нам надо дымоход. Что-то очень куда стоит, здесь какой-то ям похоже. Это фиг себе. Все это очень просто делается. Пропускаем трубы. Еще сделал чехол так почти. Еще есть дымик. Такого, чтобы у нас дождь не падал, чтобы враги не засунуть туда картошку. Да, Леша, ну прав, не так много делать. Такая дура получается. Ой, ну это было убрать. Лишнее. Как-то так.
А что, как-то труба нормально, да? Да ну так, пофиг, в принципе. Сейчас что-нибудь. Давай так поставим. Ну вот. Она, наверное, так и стоит, Макс. Себе еще разверни, чтобы у тебя топка была перед тобой прям. Не надо топка передо мной. Мне лучше сбоку. У нас же здесь еще камин. Забываешь. Самое главное. А, камин. Вот такая вот тема. Принимается вот эта железочка. Ну, вообще. Окошко. Можно втыкать долгими вечерами. Может, только какую-нибудь кошку посадить и любоваться. Еще у него есть вот задвижка для камеры. Есть регулировочный стаканчик, чтобы регулировать степень горения подачи кислорода. Я переживаю, что ее поведет со временем. Ну, это понятно. И у нас что я купил отдельно датчик угарного газа. Вот. Он у нас будет следить за уровнем. А, еще он температуру показывает в палатке. Вот, чтобы мы, не дай бог, не угорели. Шансов, конечно, практически ноль. Но, как говорится, один раз оружие оставляет. Поэтому лучше перестраховаться и сделать так, чтобы все было хорошо. Так, Жалко, лед сошел. это что, на льду бы замутили? Ну все, у нас все готово, в принципе-то. Можно зарубать. Ну что, пробуем разжечь первый раз каминчик наш. Станислав, держи. Вот, я тут набрал дровишек. Сейчас мы вот так сначала большими положим. Гвоздями прям. Так. Мусор, конечно, есть. Ну, хорошо. У палатки дно отстегивается, можно потом вытряхнуть сюда. Конечно, нельзя так делать, но мы ради быстроты процесса так сделаем. Думаю, они должны прям нормально, так быстро разжечься. О, запотевается окошко сразу. О, сразу окошко запотело. Так, дым наружу идет. Как бы это, наверное, должно быть. Смотрю, ничего не разгорелся. Что, там дым идет снаружи, Свет? Говорят, идет дым, значит, тяга есть. Так, похоже, начинают разгораться наши дровишки. Вот. Вау, классно как. Мне кажется, разгорелся. Может, сушить. Я к вам сегодня приду ночью. Ночью прям придешь? Ты меня пугаешь. Так. Давай пока не будем закрывать дырочку, посмотрим. Будет вонять, не будет вонять. Но выглядит достаточно эротично все это. Надо это тогда дверь закрывать. Сейчас Света сюда поступает. Слушай, романтизм, конечно. На видео на сайте у них
Все-таки немножко другая печка. У них, наверное, средний камин. Я тут уж больно маленький. Но говорят, что на эту палатку в наше время года, в наших климатических условиях вполне достаточно его.